и сумской области. Я Хороший нацик, воли. Я Такое хотел бы, да, я сказать о законопроектах, которые Национальный банк и Гунтарево в том числе громко заявляет о том, что есть множество законопроектов, которые лежат в Верховной Раде, и вот как только их примут, наступит счастье. Полное счастье нам наконец-то наступит. Так вот, с одной стороны, Гонтарева говорит о восстановлении доверия к банковской сфере, а с другой стороны человек в этом же интервью, здесь же, говорит о том, что основной закон, который Нацбанк для себя ставит первым по принятию, это закон о защите прав кредиторов. Да. Не вкладчиков, не заемщиков, а кредиторов, банков самих. То есть, понимаете, мы говорим о том, что восстановление доверия потребителя, юридическое и физическое лицо я сейчас их не разделяю, к банковской системе и защита прежде всего самой банковской системы. А вот выражение, которое тоже та же Гонтарева сказала в этом интервью, когда э, судебная система и милиция требуют э, для того, чтобы их полностью поменяли, потому что они не защищают интересы банков. Да что же это за страна такая, у которой интересы банков прежде всего? Может быть, это все-таки страна. на Українах, де по Конституції інтереси граждан, прежде всього. Може, і сьогодні Конституція пошита, не залишається вже часу, але я дивлюся, що е, варто продовжувати цю тему, і захищати інтереси ваше... кредиторів потрібно 100%. Я думаю, правила. що захищати інтереси треба всіх. Я вдячний